Доброе утро, ребята. Кот приставучий. У меня сначала сидел на коленях, сейчас у мамы. Мы пришли чуть пораньше, сейчас пойдем позавтракаем. У нас экскурсия сегодня. И, кстати, у меня закончился интернет. Вот ты прям так. Какой ласковый котик. Вот лег. А у меня только сидел. А там же есть обеззараживатель. Скажи, тяжелый такой. За нами приехал наш автобус Coral номер 2. Ой. Что самое, наверное, Нет, я могу пчелку. не успеть. Здесь меня сзади не укача. Так. Ай сюда, все равно это там еще будут люди. Да сейчас сюда. Автобус нас высадил, идем. Ну да, сюда бы он точно уже не проехал. Идем корабликом. Гид наполовину русскоговорящий, но говорят, там еще будет девочка, которая говорит на русском. Ехали мы от отеля минут 40, наверное. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. Все, название больше не смущает. Как это? Тихина, спасибо. Ой, мама. Стрёмно такая. Опа. Ой-ой-ой. Доброе утро, красавчики мои. Снимайте обувь, складывайте сюда на полочки. Ну, шатает хорошо, хочу тебе сказать. Вау. Вау. Класс. Ага. Я думаю, тут вид хороший будет, да? Ну, хоть сзади можем сесть. Там, по-моему, солнце. Там мне как-то... О, я думаю, так высунуть нормально будет. Неразрешимых вопросов не бывает. Ясно, да? А сейчас хотим, мои людей, представить вам еще одного моего коллегу. Похлопайте ему, пожалуйста. Это наша клубничка на торте, Милана. Да, его зовут Клубничка. Клубничка в переводе с арабского фараола. Фараола — это наш камерамен, это наш папарацци. Вот, Ратульки мои, как только он наводит фокус на вас, сразу же ему машите ручкой, улыбайтесь, показывайте, что зуб стоматологии у нас работает. Зубы у нас есть. Улыбайтесь, красивенько, всячески на него реагируйте. Потому что, родульки мои,
шедевры с вашим участием, не побоюсь этого слова. Вот, мои хорошие, сначала, естественно, он будет жонглировать двумя камерами. Одна из которых камера фото-видео, и вторая, мои дорогие, это будет видео подводной съемки. Милашечки, пересаживаемся с вами на лодочки и будем смотреть эту египетскую Венецию со стороны каналов, со стороны водички. Я вам там расскажу историю создания города, познакомлюсь с отелями, расскажу все, что знаю сама. Вы заметили, я люблю поговорить, недостатком информации страдать не будете. Итак, красавчики мои, проходимся по каналам, а потом у вас бонус. Компания Coral. Это не всем компаниям и не всем туристам разрешается. Компания Coral, они договорились с хозяином города, и у нас с вами будет возможность, мои дорогие, посмотреть структуру города не только со стороны каналов, но и изнутри. Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spreading in my mind, but I was. Друзья, едем на нашу первую точку, но могу сказать то, что нужно теплую одежду брать с собой, очень холодно. Стараюсь вам максимально показать. Если будет задувать ветер, то подставлю музыку. Кстати, можно фильм купить и фотки за $20. Но это я уже все буду позже рассказывать. Lost in an endless maze, the emptiness had unfolded just like a void, but you broke the coldness somehow and lit up a Спасибо. Эльгуна! Ой, как тут жарко. Надо было, наверное, переобуваться, но не переобулись. Как тут красиво, ребята. Он тебе руку подавал? Ага, скажи, я не орал. А я что-то там сделал. Сейчас мы так разогнались. Мы сейчас, наверное, что-то пересадим. Ну, что-то я помню, она говорила, да. А потом тогда, типа, этот... Да, а потом встаем и идем в город или на море. Что-то ветер такой. Сносит все. Этого города, что, вернувшись себе домой в Египет, решил воплотить идею Венеции у себя дома в Египте. И он начал подыскивать землю под свою мечту. А кто ищет, тот всегда найдет. И он нашел 25-километровую прибрежную линию абсолютной пустыни. То есть 31 год тому назад здесь была абсолютная пустыня. На сегодняшний день что мы видим? Прекрасный цветущий оазис. Роднульки мои, приобрел он эту землю всего лишь по 50 пиастров за квадратный метр. Это эквивалент наших 50 копеек. На сегодняшний день эта земля оценивается в 1000 евро, но ни 1 сантиметр земли в городе не продан. Почему это город одного хозяина? Почему город одного семейства? Потому что Суэрос — это приватная собственность, потому что Суэросы землю сдают в аренду. Договоры аренды для частных лиц заключаются максимум до 40 лет, для отельных комплексов максимум до 80 лет. И финансовые операции производятся таким образом. Вилла — частная собственность хозяина земли, которая стоит на арендованной земле Суэросов. А денежки — субстанция такая, да, приходящая и уходящая. Если нет возможности продлить договор аренды на землю, хозяин виллы вынужден выставить ее на продажу. Стартовая цена виллы в городе Эльгуна стартует от 150 тысяч евро. Одна из самых дорогих недвижимостей Египта находится именно здесь. До тех пор, пока вилла не продастся, она сдается в аренду посуточно. Минимальная сумма аренды от $300. Мои роднульки мои, первое название города Эльгуна было Парадайз, что в переводе означало рай. Когда город начал расстраиваться, начали создаваться островные системы, начали рыться каналы. И вот когда каналы получили форму морской звезды, город Эльгуна
Відкрийте, будь ласка, двері. Получился второе название. Эльгуна в переводе с арабского и означает «морская звезда». Каналы расположены в форме морской звезды. Выходим, красавчики мои, со мной. Ого. Кстати, вопрос такой же. Тихо. Ой, блин. Что значит за мной, если еще никто не вышел? Нам повезло, мы с этой женщиной-экскурсоводом, она из Украины. Все будет четко, ясно и понятно. А, мы ж по каналам будем плыть сейчас. А не спеши, все влезут. Что ты? Должны, по крайней мере. Хорошо, что ты на голову взяла. Кто ехал со мной в автобусе? Сюда ко мне. Кто ехал в другом автобусе, туда на ту лодочку. Ой-ой-ой. Можно? Ага, спасибо. Тихо. Ой, действительно, что... Ой. Что, иди. Ой-ой. Тихо. Так, давайте сюда поближе ко мне придвигайтесь, от мотора подальше. А ну, влезешь? Так, присаживайтесь. Да куда ты? Ну, я куда Морской звезды. Обратите внимание, здесь, мои дорогие, в каналах вода абсолютно морская, ничем не отличается от водички в открытом море. Единственный изъян каналов, то, что они искусственно созданы, то есть здесь спокойно можно плавать, получать удовольствие. Единственное, что снорклингом заниматься нет смысла, потому что кораллы здесь не растут. Каналы искусственно созданные. Максимальная глубина в каналах до 5 метров. То есть спокойно можно плавать, получать удовольствие, но для тех, кто хочет поплавать в открытом море, посмотреть кораллы, рыбки, вот такие лодочки, как наша, приезжают, забирают к каждому отелю, забирают бесплатно и возят на общественный пляж. Там есть выход в открытое море, там есть коралловый риф. Это для тех отелей, которые не имеют выхода в открытое море. Ясно, да? Роднульки мои, за спиной у меня, видите, смотровая башня. Вот с этой смотровой башни можно увидеть не только панорамный вид всего города, а панорамный вид замечательнейший. Город Эльгуна выдержан всего лишь 3 стилях. Это арабский, нубийский и средиземноморский стиль. Эти стили между собой настолько переплетены, что они создают прекраснейшую панораму города. Но помимо панорамы, с этой смотровой башни можно посмотреть еще и игру в гольф. Потому что сейчас вашему обзору открывается уникальное гольф-поле на 18 лунок. Это самое большое гольф-поле во всем Ближнем Востоке. И находится оно именно здесь, в городе Эльгуна. В 2011 году здесь даже проходил чемпионат мира по гольфу. Роднульки мои, за гольф-полем находится немецкая международная сетка отель, которая называется Штейгенберг. Штейгенбергеры есть по всему миру, есть и в городе Эльгуна. Сейчас мы проедем чуть-чуть, и я его вам покажу, чтобы вы... Интересный вопрос, да? Это говорит о чем? Это говорит о том, что мало того, что египтяне, да, Венецию стыбрили, они еще и Грецию прихватизировали, да? Шучу, конечно, но сама фамилия Суэрос, Савирос, транслитерация этой фамилии разная. Она говорит о чем? Она говорит о том, что генеалогическое древо этого семейства имеет греческие корни. То есть это египтяне греческого происхождения. То есть их предки когда-то были греками, да? И семейство Суэрос относятся к 16% христианов, коптов, которые проживают на территории Египта. То есть христианская коптская религия, это, мои дорогие, ответвление православной религии. То есть они тоже православные, крестятся тоже справа налево. Единственное, что все православные крестят всю область тела, а не только область сердца. Библия у православных христиан, ортодоксов на старославянском языке, у коптов на древнегреческом. Ясно, да? И немножко святые другие имена. Если в горах даже ходишь, и под тобой рыбки плавают. Вот видите, самая крайняя вилла, это вилла семейства Суэрос. Вилла владельца города. А по ту сторону, видите, Штейгенбергер, Эльгуна Гольф, немецкая международная сетка отель. Видите? А по ту сторону семейство Суэрос. Роднульки мои, вот эта вилла, все семейство там собирается всего лишь 5-6 раз в году на какие-то большие семейные праздники, либо на какие-то большие христианские праздники. Потому что город Эльгуна это дачный город богатых и знаменитых людей. А мы сейчас с вами подъезжаем к еще одному отелю, еще одной международной, но уже швейцарской сетки, который называется Мовенпик. Вот он, видите, мои дорогие, Мовенпик. В общей сложности занимает 3 острова, имеет выход в открытое море с той стороны. И изюминка этого отеля в том, что попадая на ресепшн, видите, вон 4-гранное здание с кухочкой, видите? Вот это ресепшн этого отеля. Попадая на ресепшн, милашки, вы можете обойти все 3 острова в общей сложности, которые занимает этот отель, не касаясь ногами земли.
Каким образом? С браслетом же крылья не выдают, правда? Вот, мои хорошие, все гениальное просто. Вот все до единого корпуса в этом отеле, видите, соединены вот такими воздушными переходиками. Поэтому с точностью можно пройти 3 острова, не касаясь ногами земли, и при этом не обманул, и при этом изюминка, да? Уж точно изюминка, не попрешь, да. Роднульки мои, все островные системы, здесь их более 30, они все здесь насыпные, то есть они не намытые. Здесь идет инженерная конструкция, туда насыпаются определенные большие камни. То есть, мои дорогие, они здесь настолько устойчивы, что они могут выдержать многовысотное строение. Но, так как Хургада и Эльгуна находятся в сейсмичной зоне, то есть здесь землетрясения бывают очень часто, то, мои дорогие, в Хургаде максимум 5 этажей строения, в Эльгуне Суэресы пошли дальше. Они дали задание строить отели и виллы не выше, чем 3 этажа. Потому что трехэтажное здание даже при самом высокопальном землетрясении, оно практически не разрушает. Вот эти все островные системы соединяются между собой более чем 150 мостиками. Милашки, архитектура мостов не повторяется, их просто нет одинаковых. Мостики не только проходные, но и проездные. Есть такие трехколесные крытые мотоциклы, называются ток-ток. Вот эти ток-ток с ветерком вас по всем островам прокатят без проблем. Островных систем, кто хочет поплавать в открытом море, и отель не имеет выхода в открытое море, направляется туда, по праву отдохнул, расслабился, сел на лодочку бесплатно и в отель к себе вернулся. Ясно? В центр города немножко пройдемся, буквально 5 минут, и вы увидите, что значит город одного хозяина. Чистенький, аккуратненький. Вы нигде не увидите груд мусора и недоедков никаких, мои дорогие, потому что, правда, город очень ухоженный, очень аккуратный. Вот что значит контроль одной руки, да? И он хозяин в своем городе, конечно же. Поэтому город, энергетика города такая, что здесь никто никуда не спешит. Кроме нас, конечно же. Потому что у нас насыщенная экскурсия. Итак, Нам выпала уникальная возможность пройтись по городу. Вообще этого делать нельзя. Потому что город Эльгуна ночью превращается в маленький сияющий Лас-Вегас. Сияет и привлекает свое внимание не только с высоты самолета, Эльгуну из космоса видно. Морская звезда. Роднульки мои, и хоть на сегодняшний день эта звезда уже приобретает такой, знаете, вид такой уже начинающейся снежинки, город Эльгуна уже все равно своего названия не поменяет. Потому что город Эльгуна имеет свой флаг. Синий низ, желтый верх. На синем фоне большими белыми буквами написано Эльгуна, что сами понимаете уже теперь, да, это означает морская звезда. И в центре символ города морская звезда. Поэтому морская звезда уже навсегда останется морской звездой. Итак, красавчики мои, пойдемте за мной, роднульки. Пиво надо было взять, чтобы не сгореть, а то я уже сгорела. $50 в сутки на человека, называется товар Эльонда. Его изюминка в том, что старый арабский стиль выдержан в этом отеле. Товар Эльонда, это отель 220 номеров. Мы с вами подходим еще к одной экзотике. Это эвкалипты. Вот жаркими днями здесь эвкалипты выделяют эфирные масла. И здесь можно постоять на улице и подышать эвкалиптовым воздухом. Правда, дышите поглубже, потому что, родульки мои, в радиусе 70 километров нет ни одного вредного производства. Здесь, правда, чистый кислород. За мной, мои хорошие. Знаете, чувствуете, хоть и ветрено, но все равно запах такой тонкий есть. Это, мои дорогие, египетская мимоза. Она цветет тоже желтым и очень пахнет. Не всегда есть возможность походить по острову. Обычно просто вплавь и все, но у нас она есть. Останавливаемся. Итак, милашки, сейчас, видите, вон впереди разъемная сцена. Это центральная площадь, которая называется Тамер-Хена. Вот она знаменита тем, что на вот этих ток-токах все отдыхающие со всех более чем 30 островных систем съезжаются вечером на центральную площадь. Для чего? Для того, чтобы отдохнуть, выпить чего-то безалкогольного, алкогольного и послушать живую музыку. Разъемная сцена вечером раскрывается, и там происходят живые концерты.
по будням местные знаменитости поют, а по праздникам, я так подозреваю, да, София Ротару салсу арендой земли отрабатывает. Да. Машина. Пошли, мои красавчики. Да. Красиво, да? Это самая старая часть города, не забывайте. С этой части, с этой земли начинался город Эльгуна. Это историческая карта, это голод. Итак, красавчики мои, вот такие, видите, вот маленькие такие домики, да? Это полиция города Эльгуна охраняет спокойствие отдыхающих. Только в центральном вот такой полицейский участок. Также, мои дорогие, вот такой Ой. но и послушай, каждый должен пути автобусу. Ой, какая классная. На этом ограничивается. Подходите ко мне. Мы сейчас с вами направляемся в кафешку. Попрошу из кафешки никуда не выходить, потому что, как я вам сказала, в любой момент, могу сказать, транспорт освободился. И мы с вами собираемся все и возвращаемся либо на лодках, либо на автобусах. То есть я не знаю еще, какой транспорт нас будет вести. Ясно, да? За мной заходите, пожалуйста. Фу, вот это вот. Ой. И вот засохшая. Подходите ко мне, милашки. Прямо в коричневую дверь. Там туалеты. Кто хочет в туалет, терпеть не надо. Роднушки мои, пароль Вроде Wi-Fi. нет. Видите, Дюнес бар написано. Видите, линия Дюнес. Пароль Дюнес 6556 с маленькой буквы без пробелов. Дюнес 6556. I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we Установка на рыбалку. through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this summer night. В общем, к концу экскурсии я выгляжу именно так. У меня там он и будут фотографии, потом завтра будем забирать на диски, там что-то, короче. Меня там он и чуть ли не раздевал, и волосы не развязывал. В общем, как-то так. Пришли в номер убран, и сделаны вот такие вот штучки у нас. У нас сегодня практически, ну, не предпоследний день отдыха, но все равно уже все. Я обгорела, сгорела, сейчас вам покажу хотя бы чуть-чуть. Вот здесь красное все, вот видно, нет. Печет, я спать не могу нормально, но оно того стоило.